Итак, наш окончательный вариант венецианской штукатурки. По всем стенам можно посмотреть. То есть нанесено было 6 слоев и покрыт лаком в данном случае. И также камин. Камин мы покрасили краской, добавляя в него немножко колера. Он получился такой, как бы, немножко природной такой текстуры. Вот. И установили в него камин электрический уже квартал.